السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Бисмиллахир-рахманир-рахим. अपनी बेशुमार बरकतें लेकर आता है और जो लोग इसकी हकीकत को समझते हैं Хазур говорит, वो इससे फैज़ नहीं पाते. месяц Рамазан приносит нам свои безграничные милости. खतूत आए और आ रहे हैं Люди, понимающие суть этого, обретают пользу. दिनों में फ़राइज़ बातों में Многие люди пишут мне письма о том, что за эти дни они получили возможность улучшить свои как обязательные, так и дополнительные молитвы. और हदीस के दर्स सुनने की भी तौफीक मिली, Они обрели возможность прослушать уроки священного Корана и хадисов. की भी तौफीक मिली और फिर Также они получили возможность совершать молитвы Тахаджуд и Таравих. कुरान करीम का दौर मुकम्मल करने की Также они написали о том, что в эти дни они пребывали в удивительном состоянии. अजीब कैफियत और हालत थी इन दिनों में. В эти дни их мольбы были приняты, и они ощутили духовное наслаждение. रूहानी तौर पर लुत्फ उठाने की Они почувствовали, что их убежденность в сущности Всевышнего Аллаха возросла. कबूलियत की Все это они обрели благодаря милости Всевышнего Аллаха. Молитесь за то, чтобы это наше состояние продолжило свое существование. फजलों को हासिल करने Молитесь за то, रूहानी तौर чтобы мы не растеряли это наше духовное состояние по той или иной причине. रमज़ान Молитесь о том, чтобы мы по причине высокомерия и невыполнения нами обязанностей по отношению ко Всевышнему Аллаху и по отношению к людям не утратили это наше духовное состояние. ताला की हस्ती पर यकीन की जो तौफीक मिली है, अल्लाह ताला ने महज और महज अपने फजल से, ना कि हमारी किसी खूबी की वजह से ये नज़ारे दिखाए और ये हालत पैदा की. Пусть Всевышний Аллах сделает так, чтобы мы постоянно обретали это благословение. Пусть Всевышний Аллах исполнит желания всех постившихся. Пусть будет так, чтобы они никогда не утратили те благословения, которые они обрели в месяц Рамазан. Если они и допускали какие-то недостатки, то пусть Всевышний Аллах проявит снисходительность к этим мелким недостаткам. और हमारे किसी Пусть Всевышний Аллах наилучшим образом наградит их за их деяния. हरकत Пусть будет так, чтобы они всегда получали те награды, которые они обрели в месяц Рамазан. हमने इन दिनों में जो कुछ पाया है
Пусть Всевышний Аллах увеличит их духовные степени, обретенные ими в месяц Рамазан. इन सब बरक़ात Однако каждый человек должен также молиться о том, чтобы не отступать назад. जो हमें इस महीने में मिली, Он должен стремиться идти только вперед. Наши стопы никогда не должны оступаться. कि अल्लाह करे Напротив, мы должны молиться Всевышнему Аллаху, чтобы Он увеличил наши способности. अल्लाह ताला करे जैसी ख्वाहिश का इजहार करते हैं Слова Всевышнего Аллаха «Я приближаюсь к своему рабу» कुरान के относятся не только к месяцу Рамазан. फैज़ से फैज़याब होने की कोशिश की है। Напротив, Всевышний Аллах изрекает, что Он примет мольбы любого, кто проявит беспокойство. कोई कमियां और कमजोरियां Всевышний Аллах изрекает, или кто отвечает страждущему, когда он взывает к нему, и удаляет он зло. और दरगुजर फरमाते अपना फजल और दरगुजर फरमाते हुए उन कोशिशों को भी नवाज दे Далее в этом же аяте Всевышний Аллах изрекает, और उस इनाम разве есть какой-то иной Бог, наряду со Всевышним Аллахом, который способен сделать это? की सूरत में अपनी रहमत То есть только Всевышний Аллах принимает мольбы страждущего. जिन्होंने आला मयार हासिल किए उनके मयारों को भी बढ़ाता चला जाए और जो मामूली कोशिश करते रहे उनकी कोशिशों को भी नवाजते हुए उनके कदम बेहतरी की तरफ मुस्तकिल बढ़ाता रहे। लेकिन हर शख्स को खुद भी अपनी दुआ करनी चाहिए कि अब हमारे कदम और इस पीछे न हटें बल्कि आगे बढ़ते रहें और कोशिश भी करनी चाहिए कि जहाँ तक हुकूकुल्लाह और हुकूकुल इबाद की अदायगी में पहुँचे हैं उनसे Обетованный Мессия мир ему, комментируя этот аят, сказал, कदम कभी पीछे न в священном Коране одним из своих божественных атрибутов Всевышний Аллах назвал то, что Он принимает молитву страждущего. ना सिर्फ वहाँ कदम जमाने В одном месте Всевышний Аллах изрекает, «Призывайте меня, я отвечу вам». अल्लाह ताला की Одним словом, можно сохранить навечно то, что вы обрели в течение этого месяца. बढ़ते चले जाने की То, что Всевышний Аллах показал такую картину принятия мольбы, несмотря на наши слабости, означает, что Он желает создать в нас чувство того, чтобы мы хотели сохранить эту близость к Нему, которая была обретена нами в течение месяца Рамазан. मुख्तलिफ तरीक़ों से Всевышний Аллах не ограничивает возможность приближения к Нему только месяцем Рамазан. और ये कहा है कि मैं तुम्हारे करीब आ जाता हूँ इसमें सिर्फ Месяц Рамазан был назначен с той целью, чтобы слабый человек, видя поведение коллектива, обратил свое внимание к поклонению Всевышнему Аллаху. बेकरार होकर Его объявление о том, что Он близок, относится ко всем временам. दुआ सुनता हूँ Всевышний Аллах изрекает о том, что Он всегда находится близко к человеку, и каждый человек может приблизиться к Нему и получить пользу. Он изрекает о том, что в месяц Рамазан Он проявляет свою особую милость, поскольку все люди стремятся поклоняться Ему сообща. वो कौन है जो बेकरार की दुआ सुनता है जब वो उसे पुकारता है और तकलीफ दूर कर देता है। अल्लाह ताला फरमाता है आगे कि आ इलाहुन मा अल्लाह, क्या अल्लाह के सिवा कोई और भी मौजूद है जो ये सब कुछ कर सकता है। यानी कि Посланник Аллаха, अल्लाह ताला ही है мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, обращая наше внимание к тому, как обрести приближение ко Всевышнему Аллаху, изрек, जब उसको «Наш Владыка в середине ночи очень близок к своему рабу. Если вы сможете, вставайте рядом с теми, кто в эти часы ночи поминает имя Всевышнего Аллаха». कि खुदा ताला ने कुरान शरीफ То есть, те, кто привык поклоняться Всевышнему Аллаху в месяц Рамазан, могут получить пользу от милости Всевышнего Аллаха, если они проявят постоянство в своем поклонении
и если они будут молиться об этом. अल्लाह ताला फरमाता है Обретая приближение ко Всевышнему Аллаху, человек находится под его защитой. Это приближение ко Всевышнему Аллаху можно обрести посредством молитв и богослужений, совершаемых вами как днем, так и ночью. करीब हुए हम Посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, использовал очень строгие предостерегающие слова в отношении тех, кто не поминает Всевышнего Аллаха. अल्लाह ताला ने Посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал: пример поминающего Всевышнего Аллаха подобен живому человеку. इस बात का एहसास दिलाने В свою очередь, пример того, кто не поминает Всевышнего Аллаха, подобен мертвецу. Одним словом, это средство жизни и близость Всевышнего Аллаха можно обрести в любое время года. Также и молитва человека принимается круглый год. Мольба только в определенные дни и отсутствие мольбы в остальные дни превращает человека в мертвеца. Если мы желаем обрести истинную жизнь, мы должны поминать Всевышнего Аллаха и в остальные дни года. को पता करना है ये महीना तो उसने या ये दिन उसने जो खास किए हैं ये तवज्जो दिलाने के लिए ताकि इंसान की जो एक मजमूई हालत जब जमाती तौर पर इस तरह तवज्जो होती है तो कमज़ोर भी इस तरह तवज्जो करते हैं वरना उसका ये ऐलान हर वक्त के लिए है कि इन्हीं करीब कि मैं तो В одном месте посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, настойчиво повелел поминать Всевышнего Аллаха. Он сказал: «Также я приказываю вам поминать Всевышнего Аллаха, поминающий похож на человека, которого преследовали враги, и он спрятался от них в неприступной крепости, таким образом обезопасив себя от них. अपनी बरक़ात में Раб Аллаха способен защитить себя от сатаны только при помощи поминания Всевышнего Аллаха». और अल्लाह ताला की कुर्बत के हसूल का ज़रिया बताते हुए हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हमारा रब रात के दरमियानी हिस्से में बंदे के सबसे ज़्यादा करीब होता है फरमाया बस अगर तुमसे हो सके अगर अगर तुमसे हो सके तो इस घड़ी तुम अल्लाह का जिक्र करने वालों में से बन जाओ या अगर बन सको तो ज़रूर बनो बस रमज़ान के दिनों में बहुत से लोग Одним словом, Всевышний Аллах नफल पढ़ने की не защищает нас только в особенные дни. Напротив, की इख्तियार करने его объявление о том, что он близок к человеку, के लिए दुआ भी относится ко всем временам, और रात поскольку его прочные крепости вечны и находятся повсюду. के सोएं तो अल्लाह ताला Ворота его крепости всегда открыты для верующих. हमेशा फ़ायदा उठा सकते हैं Его стражники находятся в постоянной готовности отразить атаки сатаны. इंसान अल्लाह ताला की पनाह में Однако, если человек вместо поиска защиты Всевышнего Аллаха будет прибегать к опасным путям, रात की दुआओं के साथ то это будет его невежеством. के वक्त भी अल्लाह ताला Одним словом, мы должны всегда прибегать к той крепости, в которой мы желали найти защиту в месяц Рамазан. हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने Не должно случиться так, जिक्र इलाही की чтобы мы вышли из этой крепости и попали в руки страшных врагов. बड़े तंबीह वाले Одним словом, следует проявлять особое внимание к мольбам वाले и к совершению добрых деяний, чтобы всегда оставаться под защитой Всевышнего Аллаха. जिंदा और मुर्दा की इसी तरह है Следует постоянно молиться и поминать Всевышнего Аллаха. बस ये ज़िंदगी के सामान तो अल्लाह ताला ने हमारे लिए सारा साल ही रखे हैं गुर्बत के सामान तो सारा साल के लिए रखे हैं कबूलियत दुआ के सामान तो हर वक्त के लिए मुहैया फरमाए हैं सिर्फ चंद दिनों तक अपने आप को महदूद करके
मक्की दिनों में खुदा ताला की बात की तरफ तवज्जो न देना इंसान को मुर्दा कर देता है। अगर हमने हकीकी ज़िंदगी हासिल करनी है साल के तो फिर साल के बाकी 11 महीनों में भी खुदा ताला को याद रखना ज़रूरी है। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो एक जगह О том, каким должно быть наше состояние и как мы должны молиться, обетованный Мессия мир ему изрек. Помните, что Всевышний Бог самодостаточный, ни в ком не нуждающийся. И до тех пор, пока мольба с большим волнением не возносится снова и снова, Он не обращает на нее внимания. Посмотрите, когда у кого-то болеет жена или ребенок, или кто-то пребывает в судебных тяжбах, какое беспокойство он проявляет из-за этих вещей. Так что до тех пор, пока в молитве не появилась настоящая боль и состояние беспокойства, она является недейственным и бесполезным делом. Волнение является условием принятия мольбы. То есть человек с большим волнением возносит мольбы за себя, свою жену, своих детей и родственников. Однако мы должны расширить этот круг и молиться за всю общину и за всю мусульманскую умму. Вы должны молиться от всего сердца. बंदों को शैतान से बचाने के लिए हर वक्त अल्लाह ताला के मुस्तहिद हिफाजत करने वाले मुहाफिज उन जगहों पर खड़े हैं। अगर इंसान ही अपनी बेअक्ली से काम लेते हुए अपने दुश्मन से बचने के लिए अल्लाह ताला की पनाहगाह की तरफ दौड़ने के बजाय खतरनाक रास्तों की तरफ चलना शुरू कर दे तो फिर ये В одном месте обетованный Мессия мир ему изрек: «Мое убеждение состоит в том, что следует молиться даже за своих врагов. Чем шире будет круг тех, за кого вы возносите мольбы, тем более полезными они будут. Чем уже будет круг тех, за кого молится человек, тем дальше он будет от Всевышнего Аллаха». Одним словом, одним из средств обретения и приближения ко Всевышнему Аллаху является то, чтобы круг тех, кого охватывают ваши молитвы, не был узким. Расширяйте круг людей, которых охватывают ваши молитвы. В настоящее время люди всего мира стали близки друг к другу. Человек может быть полезным для других посредством молитв. Теперь каждый человек может оказывать влияние на другого человека. Вы должны быть полезным для других посредством своих молитв. Во-первых, включайте в свои молитвы общину. Каждый мусульманин Ахмади обязан молиться за общину. Каждый из вас знает, что происходит в Пакистане. Противники ежедневно возбуждают судебные дела против членов нашей общины. Иногда их возбуждают муллы, а иногда государственные органы. Пусть Всевышний Аллах убережет от их зла каждого мусульманина Ахмади. किसी की बीवी या बच्चा बीमार हो या किसी पर सख्त मुकदमा आ जावे तो इन बातों के वास्ते उसको कैसा इस्तराब होता है। बस दुआ में भी जब तक सच्ची तड़प और हालत इस्तराब पैदा ना हो तब तक वो बिल्कुल बेअसर और बेहुदा काम कबूलियत के वास्ते इस्तराब शर्त है। Сегодня некоторые политические партии совершают нападки на религиозные меньшинства,
чтобы люди не обращали внимания на их собственные деяния. Затем они сами же вершат законы под предлогом соблюдения правопорядка. Они делают это для того, чтобы вынудить людей поступать согласно их намерениям и для того, чтобы укрепить свою собственную власть. Сейчас об этом постоянно говорят в СМИ. Однако Всевышний Аллах знает лучше о сути таких новостей. Такие козни политические партии замышляли и в прошлом, поэтому следует возносить особые мольбы. Те, кто живут в Пакистане, должны возносить особые мольбы. Я уже много раз говорил об этом. Многие мусульмане Ахмади не проявляют в своих молитвах должной страсти. Без мольбы вера не имеет никакой силы. Мы никогда не приступали закон и никогда не будем этого делать. Однако мольба всегда была нашим единственным оружием. Всевышний Аллах всегда оберегал нас от тех планов противников, которые они замышляли для уничтожения нашей общины. Иншаллах, и в будущем Всевышний Аллах будет оберегать нас. Община будет развиваться день за днем. Также и в Алжире посредством замыслов выступает против нашей общины. Но, несмотря на это, за исключением одного-двух мусульман Ахмади, все остальные члены нашей общины крепко держатся за свою веру. Они написали мне, чтобы я не беспокоился, поскольку они готовы принести любые жертвы. Они пишут, что я часто использую в отношении них словосочетание «новая община». Тем не менее, они существуют уже больше 10 лет. История их пожертвований еще старше. Они пишут, что готовы на любые пожертвования, поскольку уже обрели истину. Государству непонятна позиция мусульман Ахмади, поскольку они не выступают против государства и не оставляют свою веру. Как женщины, так и мужчины готовы претерпеть любое наказание, но не оставить свою веру. Все это происходит по той причине, что мусульмане Ахмади обладают оружием мольбы. Они убеждены в милости Всевышнего Аллаха. Они уверены, что это время испытаний скоро закончится, и Всевышний Аллах обязательно услышит их мольбы. Мы склоняемся перед тем Богом, который является всемогущим и который является опорой для всех. Для того, кто прильнет к Нему, он станет сильной опорой. Наш Бог более всемогущ, чем все цари и правители. Он ни в чем не нуждается. Все мирские государства пред Ним не могут уподобиться даже муравьям. Зачем нам беспокоиться, если мы имеем такого величественного Бога? Да, нам придется пройти сквозь некоторые испытания и принести пожертвования. Однако победа будет с теми, с кем пребывает Бог. История Ахмадията показывает то, что победа всегда оставалась за нами. Бог всегда даровал нам победу, в то время как наши противники всегда терпели поражение. Однако необходимо, чтобы мы всегда должны пребывать в этой крепости посредством своих молитв. Как я уже сказал, каждый мусульманин Ахмади, живущий в Пакистане, более всего должен сконцентрироваться на молитвах и напоминании Всевышнего Аллаха. Мысли об отсутствии опасности сделали их людьми, проявляющими лень в совершении молитв. Они должны думать о том, что и они тоже могут подвергнуться испытаниям. В этом случае им придется прибегнуть к защите Всевышнего Аллаха ради спасения своей веры. Поэтому они должны молиться прежде, чем окажутся в таком состоянии. बात की ये बहरहाल खबरें आजकल वहाँ भी
मीडिया में निकल रही हैं, इसकी क्या हकीकत है ये तो अल्लाह तो बेहतर जानता है। लेकिन ऐसे मकर ये सियासी हुकूमतें माजी में करती रही हैं, इसलिए दुआओं की खास ज़रूरत है। पाकिस्तानी अहमदियों को जो वहाँ रहने वाले हैं Одним словом, अपने लिए खास если какой-то мусульманин Ахмади не подвергается преследованиям за свою религию, जो एक जोश, он должен молиться за тех, кто подвергается мучениям за свою веру. इसलिए इस तरह तवज्जो दें। Он должен молиться о том, чтобы Всевышний Аллах удалил их трудности, как в отношении религии, так и в личной жизни. Всевышний Аллах удалит проблемы того, кто молится об устранении проблем других людей. Как я уже до этого говорил, люди, живущие в Европе, также не смогут спастись от той тенденции, दुआ का हथियार которая возникла в Европе в отношении ислама. इस्तेमाल करते हैं और अल्लाह ताला हमेशा Мусульмане Ахмади также пострадают от этого. इन लोगों की Безусловно, мы говорим о том, что мы не подобны другим мусульманам, мы практикуем тот ислам, который учит любви и миру. हमेशा बचाता रहता है। Однако не каждый человек знает, кто мы такие. इंशाअल्लाह आइंदा ही बचाएगा। Не каждый человек знает, в чем состоит цель и миссия обетованного Мессии мир ему. अल्लाह ताला Те, кто атакует ислам, слепы. पहले से ज़्यादा तेजी से कदम Они не принимают во внимание то, какую общину ислама они атакуют. दायर में जमात के खिलाफ Здесь тоже происходят такие события. सूबाबंदी के तहत कार्रवाई हो रही है। Националисты и противники ислама выступают против ислама и других наций. मजबूती से अपने ईमान पर कायम है। Один мусульманин Ахмади пишет: क्या फिक्र न करें, «Мой хозяин был очень доволен моей работой. कुर्बानी देने के लिए Он хвалил меня, и моя нравственность производила на него хорошее впечатление. Однако спустя некоторое время его поведение изменилось, поскольку он стал противником мусульман. लेकिन Теперь он хочет уволить меня. हमारा तारीख है Такие случаи будут происходить чаще, если вовремя не начать лечить эту болезнь. Для этого нет никакого другого лечения, кроме мольбы. ये किस तरह हो सकता है कि हम कुर्बानियाँ Никто не может спасти себя без создания прочной связи с Богом. हुकूमत को वहाँ समझ नहीं आ रही। Всевышний Аллах объявляет: «Приходите ко мне, будучи искренними, и я услышу ваши мольбы». और ना अपने ईमान से फिरते हैं। Нам необходимо всеми своими силами मर्द принять этот способ. कबूल करने को तैयार है। Мы должны создать в себе состояние вечного покаяния. Без этого нет никакого другого выхода из этого порочного круга испытаний. कि अहमदी के पास दुआ का हथियार В такой ситуации находятся не только мусульмане Ахмади, मुझको यकीन है в такой ситуации сегодня находится весь мир. ये इम्तिहान का दौर Сегодня весь мир вызывает гнев Всевышнего Аллаха и приближается к своей гибели. Крупные державы заставляют мусульман воевать между собой. सब ताकतों का मालिक Я уже в течение многих лет говорю о том, что мусульмане, следуя их наставлениям, जाए впадают в невежество и ослабляют свои силы. उसका मजबूत सहारा बन जाता है, По этой причине их страны отстали в развитии на десятки лет. की पनाह बन जाता है। हमारा खुदा सब बादशाहों Сегодняшний план США очень страшен. В Сирии была создана такая ситуация, когда Иран будет вынужден больше, чем прежде, вмешиваться в этот конфликт. उसके सामने Скорее всего, в такой ситуации Иран направит в Сирию свою армию. बस जब हमारा खुदा В этом случае США и Израиль получат возможность ответить Ирану. हमें खौफ की जरूरत Таким образом, начнется война с Ираном. इम्तिहान आता है। К великому сожалению, Саудовская Аравия также выступит против Ирана. लेकिन आखिर फतह По всей видимости, так и происходит. उसी की है जिसके Великие державы очень тонко придерживаются этого плана. और जमात अहमद की तारीख Они используют весь свой гнев и всю свою злость ради ослабления мусульманских стран. В такой ситуации эта война не будет локальной. Россия также будет вынуждена открыто вмешаться в этот конфликт в поддержку другой группы. Об этом они уже стали говорить чаще. अपनी दुआओं Таким образом, जिक्र को эта война превратится в мировую войну. बल्कि बढ़ाएं।
Аналитики говорят о том, что если какая-то мусульманская страна уже встала на путь развития, то в результате этой войны она отстанет на много десятков лет. В целом, ущерб понесут только мусульмане. Некоторые мусульманские страны уже намного отстали в своем развитии. В такой же ситуации находится сегодня Катар. Это тоже один из планов развязывания войны между мусульманами. Здесь не видно никаких целей борьбы с терроризмом. Напротив, здесь прослеживается зависть, которая возникла по причине ненависти между различными группами мусульман. Также это является попыткой завладеть природными ресурсами мусульман и подчинить их себе. США намекнула Саудовской Аравии о том, что Саудовская Аравия может ввести санкции против Катара. СМИ говорят о том, что Саудовская Аравия приняла такое решение после посещения Саудовской Аравии президентом США. Когда было принято такое решение, США высказали свое мнение о том, что власти Саудовской Аравии и их союзники поставили очень тяжелые условия для примирения, в то время как они должны были поступить мягче. Этим они проявили свое сочувствие Катару. По всей видимости, этим они желали показать свой нейтралитет. Мусульманские страны не хотят понимать того, что это замысел против них и ислама. Они должны остерегаться их. Это касается не только стран Ближнего Востока. По этой причине может возникнуть пламя войны. Также, с другой стороны, возникла нехорошая ситуация в отношениях Северной Кореи и США. Этот конфликт расширяется день за днем. Аналитики открыто говорят о том, что использование оружия в отношениях между США и Северной Кореей приведет к страшной войне в этом регионе. Одним словом, мир сегодня находится в очень опасном состоянии. Хотя Китай и является союзником Северной Кореи, видя опасную ситуацию и чувствуя страшные последствия этой войны, Китай пытается разъяснить это как Северной Корее, так и США. Кроме этого, сегодняшние технологии становятся все более совершенными. Посредством этих новых технологий человек обретает удобство в своих личных и финансовых делах. Это также проявляется в системе связи между людьми и в их профессиональной деятельности. Сегодня компьютер используется во многих сферах человеческой деятельности.
Однако эти новые технологии могут стать причиной гибели этого мира. बल्कि पूरी दुनिया के हालात ऐसे हो रहे हैं जो दुनिया खुदा ताला की नाराज़गी और अपनी तबाही की तरफ बढ़ रही है। बड़ी ताकतें इस वक्त तो मुसलमानों को आपस में लड़ा रही हैं, और जैसा कि मैं कई सालों से कह रहा हूँ कि मुसलमान इनके हाथों में बेवकूफ़ बनकर अपनी ताकत को कमज़ोर कर रहे हैं, अपने मुल्कों की तरक्की को कई दिहाइयाँ पीछे ले जा चुके हैं। इस वक्त जो अमेरिका का मंसूबा नज़र आ रहा है वो बड़ा ख़तरनाक है। शाम में जंग के ऐसे हालात पैदा किए जा रहे हैं और किए जाएंगे मज़ीद कि ईरान की मदद शाम को पहुँचे बराह रास्त। हो सकता है ईरान फिर ऐसे Сегодня все чаще стали совершаться кибератаки. Они совершаются по всему миру, а также в отношении отдельных стран. और बराह В итоге перестают работать целые системы. हो जाएगी। और बदकिस्मती से Здесь, в Великобритании, также была прервана работа системы Национальной службы здравоохранения. बज़ाहिर यही नज़र На какое-то время перестала также функционировать система аэропортов Великобритании. जो बुग़्ज़-ओ-कीना है Кибератаки могут сыграть большую роль в начале войны и в использовании оружия. उस पर ये Они могут привести к гибели многих людей. दरामद कर रही हैं और करेंगे। Представитель НАТО ясно предупредил, ये जंग फिर что если будут совершены кибератаки на НАТО и другие военные учреждения, दूसरे फरीक की то это может стать причиной возникновения более страшной войны. НАТО больше не будет терпеть такие атаки. तभी रहता है। Одним словом, мир собственными руками создает средства своей гибели. यही Они думают, что их развитие является гарантией их защиты. Однако это может стать причиной их гибели. अगर किसी मुसलमान मुल्क ने Мирские правители в целях своей выгоды абсолютно не обращают на это внимания. Президент самого могущественного государства, полагаясь на свое высокомерие, говорит пустые слова. दूसरे मुल्क भी Он думает, что мир подчинится его повелениям. मुसलमानों को होगा। Однако такого рода его слова еще больше ухудшают и без того шаткое состояние современного мира. एक और कोशिश है Тем не менее, ясно одно, что он, по причине своего высокомерия, готов уничтожить любого из своих противников. कि फ़िरक़ावारियत की वजह से По причине своей ненависти по отношению к мусульманам, он готов уничтожить и их. दौलत को हासिल करने Однако он не знает о том, что и он не сможет спастись от тех страшных последствий, которые будут иметь место в том случае, если это произойдет. सऊदीयों को कहा था कि बेशक कतर पर पाबंदियां लगा दो। यही मीडिया में ज़्यादातर जिक्र आ रहा है कि सदर अमेरिका के दौरे के बाद, अमेरिका की इजाज़त मिलने के बाद कतर के ख़िलाफ़ ये इक़दाम किए गए हैं। अब जब ये सब कुछ हो गया तो अमेरिका की हुकूमत ये कहती है कि सऊदी अरब और उसके इत्तेहादी सुलह के लिए बड़ी सख्त शराइत रख रहे हैं, इनको नरम रवैया दिखाना चाहिए। अब कतर पे भी हाथ रखना शुरू कर दिया और ये जाहिर करने के लिए कि हम तो बिल्कुल न्यूट्रल हैं इस बारे में। मुसलमान ममालिक को समझ नहीं आ रही कि मुसलमानों के ख़िलाफ़ एक साजिश की जा रही है, बल्कि इस्लाम के ख़िलाफ़ एक साजिश की जा रही है। और हमें Несчастье мусульман состоит в том, что правители центра исламского мира несправедливы. Ради своих корыстных интересов и ради того, чтобы люди признали их величие, они оказались во власти не мусульман. हर आने वाले दिन में Этим они только ослабляют ислам. और दुनिया के हालात पर नज़र रख Как я уже говорил, в таком состоянии пребывает Саудовская Аравия. खुलकर इजहार कर रहे हैं। Правители других мусульманских стран также проявляют жестокость по отношению к своим народам. का रवैया या कोरिया की तरफ से हथियार का इस्तेमाल По этой причине большая часть их народа выступает против них. डराने के लिए ही हो, Они совершают еще большую жестокость ради укрепления своей собственной власти.
Такое происходит в Сирии, Ираке и других мусульманских странах. Они думают, что, принимая такие меры, они могут решить эти проблемы. Однако они не понимают, что решение этих проблем состоит в том, о чем говорил посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. То есть, необходимо принять обетованного Мессию и обещанного Махди мир ему. Мы, мусульмане Ахмади, еще слабы. У нас нет никаких сил, государства и природных богатств. Однако мы счастливы по причине того, что мы приняли обетованного Мессию и имама Махди мир ему, который пришел согласно пророчеству посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Мир и безопасность в мире зависит от него. Мир и безопасность будут установлены в мире согласно тому пути и тем деяниям, о которых сказал имам Махди. Если мир желает спастись от гибели в этих войнах, он может сделать это только посредством одного средства. Этим средством является мольба с болью в сердце каждого мусульманина Ахмади о спасении человечества от этих бедствий. Однажды посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, изрек: «Мольба помогает спастись от того бедствия, которое уже обрушилось, и от того бедствия, которое еще не обрушилось. О, рабы Аллаха, обязуйте себя возносить мольбы». Одним словом, нам необходимо как можно больше сконцентрироваться на вознесении мольбы. Сегодня обязанностью каждого мусульманина Ахмади является вознесение мольбы с чувством боли от тех бедствий, которые еще не постигли человечество. Правительство и некоторые группы ради своих корыстных интересов ведут народ к таким бедствиям, которые он не может еще представить себе. Поэтому нашей обязанностью является молитва за этих невинных людей. Однако эти мирские люди думают, что они спасутся от этих бедствий, пребывая в стенах своих мирских крепостей. Но они не понимают того, что эти бедствия приближаются к ним с огромной скоростью. Сегодня обязанностью последователей обетованного Мессии и имама Махди мир ему является то, что они должны молиться о том, чтобы Всевышний Аллах укрепил их стопы в религии. Пусть будет так,
чтобы Всевышний Аллах увеличил их сосредоточенность в молитвах и в укреплении связи со Всевышним Аллахом. Пусть Всевышний Аллах удалит все их проблемы и трудности. Кроме этого, они должны молиться за всю мусульманскую умму. Пусть Всевышний Аллах вразумит их, чтобы они поняли свое место и свои обязанности, чтобы они не попали в зависимость от других людей и тех сил, которые противостоят исламу. Пусть они примут того посланника Аллаха, который был ниспослан Всевышним Аллахом ради их развития и безопасности. बस हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशाद के मुताबिक हमें दुआओं पर बहुत ज़ोर देना चाहिए। आज हर अहमदी का फ़र्ज़ है कि दुनिया में Они должны молиться с болью в сердце от спасения человечества от гибели. आने वाली तकलीफ़ों और मुसीबतों को Также они должны молиться об избавлении от этих войн. नहीं आई और जिनका उनको एहसास Бедствия удаляются посредством молитвы и милостыни. होगा तो अपने मकासद के लिए Эти войны удалятся, कर रहा है, если мир склонится к примирению. दुनिया में है, उन मुल्कों में है जिनको पता भी नहीं कि उनके साथ Мы не будем рады тому, чтобы мир обрел разум, склонился к Аллаху и принял его посланника только после того, как одна часть мира будет погублена. ज़रर और मासूम है। Мы рады молиться и стремиться к тому, чтобы Всевышний Аллах не погубил кого-либо по причине его порочных деяний. जो दुनियादार हैं वो भी समझते हैं Пусть Всевышний Аллах одарит его разумом и спасет от страшных последствий его порочных деяний. रहकर Делом последователей имама Махди является распространение этого послания повсюду. कि आफात और तबाही बड़ी तेजी से बढ़ रही हैं। Вы сможете войти в его крепость спасения только после того, как вы уверуете в него. उनका ही फ़र्ज़ है कि जहाँ अपने लिए दुआ करें Также с убежденностью молитесь о том, чтобы Всевышний Аллах одарил их разумом благодаря нашим молитвам. ताल्लुक़ और दुआओं की तरफ तवज्जो Пусть Всевышний Аллах спасет их от пропасти гибели. उनकी परेशानी और मुश्किलात को दूर फरमाए Пусть Всевышний Аллах одарит нас возможностью выполнить ту миссию, с которой пришел обетованный Мессия мир ему. कि वो अपने मुकाम को समझें, अपनी जिम्मेदारियों को समझें, गैरों और इस्लाम मुखालिफ ताकतों की झोली में ना गिरें। अल्लाह ताला ने उनकी सलामती और उनकी तरक्की के लिए अपने जिस रिश्तादे को भेजा है वो उसे मानने वाले हों। Его миссия состоит в том, чтобы привести все народы под знамя посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. दुआओं और सदक़ात से Используйте ради этого все свои способности и силы. अगर इसलाह की तरफ दुनिया मायल हो जाए Молитесь, прилагая все свои силы, поскольку духовная победа обетованного Мессии мир ему произойдет посредством мольбы. और फिर बाकी दुनिया को अकल आए Ему было даровано оружие в виде мольбы. और आने वाले को Как я уже сказал, после месяца Рамазан вы должны продвинуться вперед в создании своей связи с Богом, तो खुश हैं в молитвах и в богослужении. और दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला किसी को भी Пусть Всевышний Аллах одарит нас этой возможностью. गवाही में न डाले और दुनिया को अकल दे कि वो बद अंजाम से बचें। जहाँ मसीह मौत के गुलामों का ये काम है कि इस पैगाम को आम करें कि आफियत का हिसार अब मसीह मौद अलैहिस्सलाम के साथ जुड़ने से ही होगा, से हासिल हो सकता है या जुड़ने में ही है, वहाँ हम उनके लिए दुआएं भी करें। इस यकीन के साथ दुआएं करें कि अल्लाह ताला करे कि हमारी दुआओं से इनको अकल भी आ जाए और अल्लाह ताला उनको तबाही के गड्ढे में गिरने से बचा भी ले। अल्लाह ताला हमें तौफीक दे कि हम अपने इस मिशन को पूरा करने वाले हों जो कि हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम लेकर आए थे कि दुनिया को हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के झंडे तले लेकर आना है और इसके लिए Обетованный Мессия мир ему изрек: सलाहियतों
Мольба – большое богатство и сила. В Священном Коране часто призывается к ней. В нем также сообщается о событиях тех людей, которые спаслись от бедствий посредством мольбы. Корнем жизни, успехов и истинным средством посланников Аллаха была мольба. Одним словом, я настаиваю на том, чтобы вы погрузились в мольбы ради увеличения своей веры и практических дел. Посредством мольбы, по милости Всевышнего Аллаха, с вами произойдут такие преобразования, которые приведут вас к хорошему исходу. Пусть Всевышний Аллах одарит нас всех хорошим исходом. Пусть Всевышний Аллах спасет нас от попадания в объятия сатаны. Пусть Всевышний Аллах одарит нас возможностью провести свою жизнь согласно повелениям Всевышнего Аллаха и Его посланника. Мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Аминь. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر